Привет, ребята! Я в самом сердце Амазонки. Смотрите, какая красота! Вот это растение очень редкое. Что вы пишете в чате? Сзади кто-то есть. Ха-ха, вы пытаетесь меня напугать. Здесь никого нет, кроме меня и деревьев. Хотя, кусты там будто шевельнулись. Наверное, ветер, а вот это, следы. Кто мог оставить такие огромные отпечатки? Подождите, что с камерой? Связь пропадает. Эй, вы меня слышите? Нет, это змея.